откинувшийся к югу, шипя горит в некошенном лугу. Я вспоминаю школьную подругу и наш костер на звездном берегу. Я вспоминаю молодость, как ересь, над нами небо грозного шатер, и мы с тобою, от озноба греясь, из тел сложили яростный костер. Звезда полынь, звезда преображения, угарным солнцем плавилась в крови, и было все как жертвоприношение языческому деспоту любви. Счет не веду потерям и утратам, но память песню в сердце берегу. Внизу гремит река по перекатам, и мы с тобой костер на берегу. И в заключение вот я хочу прочитать свое стихотворение, которое было посвящено Борисе Щербатову. Извините. О, как бывает сиротливо почувствовать на склоне дня себя истершимся огнивом, только без огня, когда, безжалостно разрушив и долг, и правду, и права, кроша друг друга, трутся души, как жернова. И страшно, все познав на свете, на предначертанном пути, ни друга, ни любви не встретить, а встретив, навсегда уйти. Когда-нибудь поймут потомки, избавясь от ничтожных бед, душа чужая не потемки, а вспыхнувший однажды свет. Да, я должен сказать,